Здравствуйте, мы пришли сегодня на такую мини-встречу, как бы мини бомж для того, чтобы убрать наши скоропадские мозги. Вторая группа собирается на Павловском озере, они там тоже убирают. В озере очень много мусора, который загрязняет нашу окружающую среду, и вырученные деньги потратим на медицинские проекты. Именно на операцию э, нашим луховчанам, именно конкретно же. Или же еще решим, как бы есть другие способы использования этих денег, как бы, но однозначно на медицинские проекты. То есть мы э, плюс сбережем окружающую среду нашу, как бы наше озеро будет чище, как бы, и по этим, же, этим же, можно сказать, мусором спасем чью-то жизнь. свою службу, которая будет очень жестко относиться к этим людям, которые нашу родную природу полностью тут загнобили. И меньше пиариться в газете господине Бурлаке, вместе с грибом там ходить детские площадки, красить. Вы проедете по окраине, возьмите Аусовку, Родионовку, Синявку, Веригин. Там абсолютно невозможно нигде проехать. Машинами завалено, вывозят, наши предприемцы вывозят. И господин Гриб, в том числе, наверное, туда же, ну, хотя у него своя мусорка, извините, заваливают по 200, по 300 бутылок. Кудрин-Яр, раньше какая зеленая была местность, мы детишками полностью там гуляли сутками, пошли лошадок, коровок, сейчас там невозможно, особенно после того, как сходит снег, там завалено до такой степени мусором, и никто не несет ответственности. У меня есть простое элементарное предложение. Сделайте экологическую службу. Не во главе с Ярославом, который ездит, собирает, как сказали, несет золотые яйца для, для сумской экологической службы. А сделать службу, которая купите, вложите деньги, возьмите пару Нив, сделайте экипаж, 2-3 человека, камеру, работника милиции при этом и пускай поймали человека. Дайте ему возможность в течение там недели, вот дайте ему 100 метров вот этого берега. Пускай он каждый день убирает. Или, пускай, если может компенсировать, возьмите с него там 5000 штрафа, чтобы ему не повадно. Если он не в состоянии оплатить, пускай ходит с граблями, поставьте к нему работника милиции. Нечего, как вчера там стояло возле этих, каких их, картов, там тысяча человек милиционеров. Пускай ходит с ним вот так вот за ручку, и человек пускай тут месяц убирает город с метлой чтобы ему не повадно было. Если, если мы этого не сделаем, если мы не будем мы жестко к этому относиться, мы загробим всю природу. Все, дорогие мои, что вас заставило тут вот, день прийти поубирать Карпатское озеро? Чтобы чисто людям было, чтобы приятно было прийти. Ну что сюда приходить? Заставила прийти свой выходной для того, чтобы навести порядок вредной Украине, потому что этот бардак нас достал, что люди, говорю, гуляют и здесь ссорятся, надо культурные вещи заниматься, сами. посидел, отдохнул, убери за собой, я говорю, чтобы этого мусора не было, потому что оно некрасиво. дерево живем там и гадим, хочется, чтобы было порядок, была культура. Надо Зеленый и коричневый, потому что их потом надо высовывать. Это за, за наркомана, вы не знаете. Ну так обращение. Влада зовсім нічого не робить. Бачите, тільки мусора зібрали, то хай це може бути сорону зеленобуду, буду, що він нічого не приймає ніяких мер. Ну да, нашій місцевій владі. Ну і да, і не смітіть там, де живете. А то Я... головою там в мисок. І не не буде мусите. Давайте за собою прибирати, відпочивати на цій гарній природі. Але погуляли, це пакетик і прибрав за собою, бо у склянки, все, ну дуже страшне, воно все виглядить. Я річ свою веду о том, что вся земля наш общий дом. Наш добрий дом, просторний дом. все с рождением в нем живем. Еще о том веду я речь, Что этот дом хотят поджечь, Хотят, чтоб к нам пришла беда, Чтоб жизнь исчезла навсегда. Теперь и мне клетит глаза, и нам с тобой молчать нельзя. У нас общие интересы.